Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала, подписчики. Осень продолжается, а значит у нас продолжаются заготовки. Вот у меня очередной ящичек помидоров, который меня ждет. Чуть-чуть немножко перчика прикупила, потому что перчика мы едим не очень много, только в салаты. Я его тоже буду вялить. Ну и баклажаны. Баклажаны я тоже заготавливаю. Режу их вот такими вот кругляшиками, обжариваю, укладываю в пакетики порционно и замораживаю. Как известно, зимой баклажаны очень дорогие, а я из морозилочки достаю кулечек, размораживаю и делаю или слоеные баклажаны, или просто такие вот кругляшики и со сметанкой, с чесночком, с укропом. Очень вкусно такую закусочку. Как же я делаю, значит, баклажаны? Режу я их кругляшками. Смотрите, что вода черная всегда от баклажан. Делаю солевой раствор крепкий. Они у меня тут лежат некоторое время. Потом я их откидываю на дуршлаг, чтобы водичка стекла. Немножечко обдаю водичкой под краном. Сейчас даже могу показать, как я это делаю. Вот так вот беру быстрехонько, ставлю. И можно тепленькой водичкой, можно холодненькой. И вот так вот чик-чик-чик. Все, встряхнули. Они стекли. И мы их уже укладываем на сковородочку. Вот у меня тут все сковородки, которые есть. Собрала. Обжариваю с двух сторон быстренько. И студить кладу на салфетку, а потом по кулечкам. Вот так вот я еще баклажаны режу кругляшками на 4 части. Это я тоже потом или тушу, делаю овощную рагу. Вот, очень вкусно с помидоркой, с кабачком. Кабачки я тоже также морожу. Тоже вот это вот по кулечкам разложу и уберу в морозилку. Вот такие вот заготовки у меня идут полным ходом. Вот такой вот беспорядок у меня на кухне. Но что делать? Заготовки есть заготовки. Ну, продолжу. Дела. Заготовки заготовками. Но дела делами. Почти управилась. И вот что я сейчас делаю. И вот чем я хочу с вами поделиться. Как вы детям лечите кашель? Хочу я вас спросить. Таблетками, да, микстурами. А я лечу ребеночку кашель так. Есть у меня нешелушеный овес. Этот нешелушеный овес я покупаю в магазине для животных. Это еда для птичек. Овес должен быть обязательно нешелушеный. Есть у меня вот такой вот термос. И есть у меня молоко. Вот отмерила я молочко в термосе. Сейчас я это молочко закипячу. Промою 2 столовые ложки овса. Положу в термос и залью этот овес горячим кипящим молоком. И постоит оно у меня так в термосочке закрытом. Час, полтора, 2. Я думаю, до 3 часов можно держать. Мы, конечно, долго не держали. Мы выпиваем понемножку. Начинаем пить сразу. Потом я завариваю еще. И так пьем мы целый день. И на 2-й день, и на 3-й, пока не начнется облегчение. Потому что кашель сухой. Не откашливается, ребенок страдает. Вот. А это средство, оно очень хорошо помогает. Оно смягчает. Оно имеет отхаркивающее действие. Вот, в общем, оно мне нравится. И оно еще как общеукрепляющее. Дела, вся в делах. Вот там у меня щи варятся. Уже сейчас скоро буду выключать. Ставлю молочко. И что у меня приключилось? Пришла ко мне в дом мышь. Представляете? Прогрызла пакет с кофе. И целый килограмм кофе я выкинула. Если такое случится еще раз, я это не переживу. Во-первых, это неприятно. Во-вторых, это очень дорого. Везде положила отраву.
Вот здесь вот у меня шкафчик мой чайный. Здесь у меня чай стоит. Он маленький, здесь у нас счетчик. И как раз заварка, кофе, чайничек, который использую редко. И вот сюда вот, в эту дырку пришла ко мне мышь. Вот положила я вон туда репейник. Вспомнила, что бабушка репейник клала от мышей. Они тогда не идут. И, конечно, положила вот отраву. Он ходила, вон, смотрю, вижу. Сейчас опять закрою. Ой, запах такой, прям мышами пахнет. Закрою, пусть денечек еще постоит. Ой, не могу прямо даже, не могу. Вот, и сейчас вот кофе буду пересыпать в стеклянную банку. Всегда у меня кофе было в пакете. Я вот так вот открывала, вот так закручивала прищепкой. И у меня там было. Сейчас придется мне пересыпать в стеклянную банку и хранить в стеклянной банке. Вот такие вот дела. Сейчас молоко у меня закипит. И я к вам подключусь. Сейчас положу 2 столовые ложки в термос. Промою горяченькой водичкой. И термос будет горячий. И овес будет промыт. И залью кипящим молоком. Ну вот, мое молочко закипело. Промыла я овес. Заливаю кипящим молоком. Все, закрываю крышечкой. И пусть оно у меня стоит. Постоит час-полтора. И можно будет его пить. Так, перец на место ставлю. Немножко подносик мыла. Все, кофе я пересыпала. Конечно, весь килограмм у меня не вошел. Сейчас остынут баклажаны. Я их разложу по пакетикам. А еще у меня сегодня какое хорошее дело. У нас есть аквариум. Аквариум, правда, небольшой. Что-то попала мусоринка какая-то. Вот. Но мы его любим. И сегодня я купила туда рыбок. Значит, сомика присоску. Как скатывай, что ли, она назвала его. Вот. И растения, потому что мы ездили когда отдыхать в отпуск. У нас, соответственно, была бабушка за рыбок. Приходила мои цветы поливать и рыбок кормить. И рыбок она забыла кормить. Не кормила их целую неделю. Вот. Но они, недолго думая, там были растения. И они, конечно, все растения у нас поели. Ну, главное, что живо-здорово, как говорится. Вот, ну все. Молочко я закрыла. Все замечательно. Все, закрываю крышечкой. Все. Термосок у меня старенький уже. Ему больше 5 лет, но, слава богу, служит. Такой вот он уже ободренненький у нас, но служит, не нагревается, температуру держит хорошо. А вы знаете, как проверять термос, когда его покупаете? Купили термос, пришли домой, налили, ошпарили его кипяточком, налили в него горячую воду. И если наружные стенки у термоса не греются, значит он хороший в использовании, значит будет он долго держать температуру. А если внешние стеночки нагрелись, и они сделались хотя бы теплые, значит, этот термос не годен. Значит, берите чек, ну, можно и без чека, конечно, идите в тот магазин, где вы покупали, и смело требуйте возврат. Вам должны вернуть деньги, как за некачественный товар. Вот, ну все, может быть, сегодня еще подключусь. Вот щи у меня варятся. Сейчас еще поварятся они у меня 20 минуточек. Пусть поварятся, и я выключу. Все, дела домашние зовут. Молочко у нас готово. Положим в него мед. Много не будем, да, Сём? Да. Кстати, давай размешивай. Всем привет. Так. Молоко достаточно вкусное. Сёме нравится, да, Сём? Да. А ну покашляй. Видите, как уже хорошо откашливается. Ну не звякай, аккуратненько. Вот такие вот зернышки разбухают.
Вот я слила молочко, на ночь оставлять не буду, потому что а то закиснет. Тихонько, тихонько, не торопись. Ну как? Вообще прикольно. Ой, спина болит, спина болит. Все. Все выпито. Вот все, мне сейчас будет массажик делать. Все, вы сейчас помоем термос. И будет все в порядке. Ну что, Сём, будешь еще пить? Да. Мам, и... Как часто мы пьем Ну, довольно такое молоко? часто. А когда мы его пьем? Ну, когда получается. Ну, это понятно, когда получается. А для чего мы его пьем? Для того, чтобы лучше откачивалось, и чтобы вся мокрота вышла. Ну, в общем, вкусняшка, Мама, да? стой. И покажи хотя бы Софье. Не надо. Софье не надо, видишь, она не хочет. Ну, все. Всем пока-пока. Пользуйтесь нашим рецептом. Это очень вкусно.